Так, вот наша очередная работа. Камин под отделку. Находится он в горах в районе Абрау-Дюрсо. Вчера закончили свою работу. Вот хотим его разжечь, первую растопку сделать. Еще не топился. Просто проверить тягу, посмотреть, как он работает. Как всегда, все было сопряжено с какими-то трудностями. Вот тут был уже готовый дымоход в стене. Но он как бы немножко был неправильно сделан. Пришлось переделывать. Топка, в принципе, стандартная. Ну, чуть больше. Тут 80 на 70. Ну, сознательно его сделали вот таким большим. Есть тут вот такие выступы. На них впоследствии ляжет балка брошированная, состаренная. Вот. И получился он, как и задумывали. Можно сказать, просто огромный. Сейчас традиционно напарник мой Евгений попробует его запустить. Ну, хотя даже сомнений нету, что он будет работать. Просто и на крышу вылазили, трубу тут тоже надо немножко подкорректировать, поднять. Вот она, первая растопка пошла. Процесс запущен. О, он аж гудит. Не знаю, слышно это на видео или нет. Помещение тут большое. Не знаю, не мерил, но квадратов 50, не меньше. Вот огонь разгорается. Дрова трещат. Тяга веселая. Все работает исправно. Впоследствии он будет отделан плиткой под дикий камень. Заказчик нам показывал образцы. Я думаю, что будет очень брутально и красиво. Вот такая вот история у нас получилась. Красота!